электрозаклепки. Задняя часть готова. Плюс еще поменяем вот эту втулку. Она разбита. Заломанные отверстия. Делаем из высокопрочной стали. Конечно, был никудышный. Отрезается. Срезали первую сторону. Металла здесь уже почти не было. Зато есть болото. Отломал. Разметили. Приняли решение вырезать все.
Отлично. Здесь тоже болото. Какие-то дрова. Дрова. Ну, я думаю, что-то воняет деревом, понятно все будет. По крайней мере, погреемся. Если не сделаем. Воняет ужасно. Чего у них, блядь, лазер в обратном порядке режет? По ребрам совпадает. Так, Надо поймать. Немножко не точно свальцовано, чтобы сошлось. Провод. Здесь уже выставили эту часть. Неплохо легла. Все прихватили, потом лишнее обрежем. Прихватили. Все встает на место. Достаточно, наверное. Отрезали. Эту часть уже заварили.
Сварочные работы подходят к концу. Закончим скоро. Будем подрезать. Втулка уже вырезана. Заказчик захотел оставить их обратно. Предлагали новые. Отказался. Вот, отметили. 20 миллиметров от шва. И будем подрезать аккуратненько. Подрезали. Все зачистили. Все по красоте, да. Там тоже. Втулка готова. Хардекс 450. Из 80-го листа вырезали кольцо. Вытащили, нарезали резьбу. Упорное место под проектку. Вот проектка, болты, масленки. Выставили. Сделали такую для нее подиум. Все расстояния замерены. Центра выставлены. И этим, конечно, штангенциркулем. Нехитрые расчеты. Относительно ушей выставили тоже центра. Прихватываем закрывашечку, чтобы ничего не забрызгать, и обвариваем. Прихватываем, потом обязательно размер еще раз проверим все. Так, работы по отвалу подошли к концу. Перечислим все проделанное. Значит, заменена передняя часть листы на 8-ку поменена, срезаны старые. Вот провар. Ну, пришлось связывать сначала со старым боковую часть, потом с новым листом, поэтому такое количество швов. Ну, все вроде как красиво. Выровняли эту часть для эстетики. Отпутировали здесь были старые путировки, постараюсь фото приложить. Все было порвано, щели кругом, зазоры. Установлена новая втулка ШАЭС, масленочки. Ну и проварили там трещины. Ну и плюс перевернули нож. Думаю, клиент будет доволен. Нож, конечно, я бы поставил новый. Старый какой-то, из разных толщин, непонятный, но хозяин барин.